Друзья, всем привет! Я Влад Петухов, вы на моем канале. А сегодня воскресенье, и это означает, что у нас сегодня новое видео. Поэтому усаживайтесь поудобнее, заваривайте себе чай. Погнали! Сезон 2022 подошел к концу, поэтому сегодня мы начнем говорить, ну и поговорим о лучших приманках этого сезона, спиннинговых приманках. Тех, которые, что называется, взорвали танцпол. Ну и второй момент. Я начну воплощать свои мечты в плане выживания. О том, как развести костер, не замерзнуть в лесу и согреться. Давайте начинать. У меня полный рюкзак разных приманочек, точнее даже разных коробочек. Давайте начнем, наверное, с самого любимого народом, с резины. Маленькая коробочка в руках, но начнем с истории. Как-то помню, этой весной я ловил окуня на Джи-Крик. На одном водоеме, там был бетонный пирс, и ходя по нему, я нашел под ногами оторванную оснастку микроджиг. То есть маленькая чебурашка, открытый одинарный крючок и силиконка какая-то маленькая. Я это все положил в коробочку и забыл. Разобрал и забыл. Этой осенью я ловил на Джи-Крик окуня. У меня был такой проверенный рачок от Lucky John, на который было огромное количество поклевок, но при этом реализация была практически нулевой. Я много раз это показывал в каких-то обзорах. Он его зажевывает, но не засекается. И тогда для прикола я решил поставить ту приманочку, которая у меня валялась в коробочке. Одна-одинешенька. Та, которую я нашел. Много раз я ее показывал в этом году. Это не она, но это тип. Это вот этот такой ребристый червячок. Пассивный, мягкий. 2 дюйма. Для справедливости скажу, что там была танта от Фишап размера 2 дюйма. У меня здесь Lucky John'овский ультраворм 2 дюйма. Тот же принцип, но для справедливости скажу, что чисто технически для офсетника, а на офсетнике я больше люблю танту. Просто Lucky John у меня вот сейчас есть, танты нету. Именно вот в этом цвете, такой вот утренней мочи, условно, с зелеными блестками, у меня эта приманка просто косила рыбу. Мало того, что было много поклевок, так самое главное результативность поклевок этих самых, то есть засекаемость, практически 100%. Из-за мягких ребер, жало не глубоко спрятано, засекается рыба отлично. Офсетник размера 4 подходит идеально. Поэтому еще раз, танта 2 дюйма от Фишап, либо Lucky John ультраворм 2 дюйма, это просто шикарная вещь. Советую всем, особенно новичкам. Друзья, я вас приветствую. Сегодня мы с вами в таком замечательном лесу. И сегодня мы с вами будем воплощать мою давнюю мечту. Мы будем заниматься выживанием. А что такое выживание без костра? Так вот, сегодня я решил разобраться, как дилетанту в выживании, то есть мне, или большинство из вас, как мне кажется, тоже, распалить костер в таком вот зимнем лесу, где все холодное, где все, достаточно сырое, да, даже если у вас есть зажигалка или огниво, как у меня сегодня. Что делать-то? В одном из прошлых роликов мы показывали вам, как легко разжечь костер даже в достаточно сыром лесу с помощью сосновой смолы. Но не смолой единой. Есть такая тема, что проще всего в лесу разжечь костер не с еловой смолой, а берестой. То есть вот нежненькой вот этой вот частью березовой коры. Легко ли ее разжечь, мне самому очень интересно. Для потерявшегося в лесу разжечь костер — это равнозначно спасению. Потому что когда ты замерз, когда твоя одежда вымокла, если ты не смог разжечь костер, то ты, скорее всего, замерзнешь. Об этом говорят все книги,
по выживанию, что огонь — это едва ли не самое важное, что может быть в дикой природе. Так что же, поможет нам береста или нет? Или мы останемся замерзать? Друзья, возвращаемся к нашим приманочкам, лучшим приманочкам в этом году. И как вы поняли по коробочке, по ней было очень много вопросов, я даже не ожидал. Вторая тема — это тейлспиннер. В прошлом году я о нем говорил, но в этом году есть много интересных моментов. Кто помнит, в прошлом году я очень хвалил, и в принципе в этом году от этих слов не отказываюсь, UF Studio Huracan. Самые наши ходовые модели — это 7,5 и 4 грамма. Меньше двойки уже просто неинтересно, они совсем легкие, маленькое сопротивление, тяжело контролировать, а большие требуют слишком быстрой проводки, больших глубин, либо сильного течения. У нас такого нету. Лучшие по нашим условиям это были вот как раз таки вот этот вот 7,5 Huracan классический и 4. В этом году я начал ловить окуня в тех условиях, где очень небольшая глубина, но при этом там, где нужно бросать далеко, забросы силовые. Напоминаю, что у Huracan вертлюжок жестко впаян в корпус. И что получается? На дальнем силовом забросе приманка пробивает воду и ударяется вот этим самым вертлюжком в дно. Я заметил, что как только я начал в этом году ловить, в прошлом у меня такой проблемы не было, у меня начали разваливаться вертлюжки на Huracan'ах. И это было проблемой, приманок жалко. Прикол в том, что именно в этот момент у меня, ну, может, примерно, появилась такая приманка, как тейлспиннер от Lucky John. Мы про него одно время рассказывали. В обычных условиях, что Huracan 7, что вот этот вот самый легкий Lucky John'овский 8-граммовый, ну, разницы сильно нету. У него чуть больше лепесток, он чуть больше сопротивляется, чуть выше идет, ну, это нюансы. Самое главное, у него вертлюжок достаточно шарнирно присоединен к корпусу. При попадании приманки в дно, когда она ударяется вот хвостовой частью, ничего не отламывается. Я ловил очень много вот именно в условиях небольшой глубины дальних забросов. Просто шикарно, ничего не случилось. Ну вот, может быть, там как-то немножко деформировать заводное кольцо. Ну, это все фигня. Самое главное, что приманка не портится от такой ловли. Ну а так, конечно же, тейлспиннер, что UF Studio, что Lucky John, это, конечно, приманка по окуню у меня номер 1 в теплой воде. Просто номер 1. Кто бы что ни говорил там про микроджиг, про все остальное, тейлспиннер позволяет быстрее пробить акваторию, проще пробить акваторию. В теплой воде он гораздо удобней в плане ловли над травой, в отличие от микроджига. Ну и просто что-то новенькое. Вот за эти 2 года я окуня поймал, ну, наверное, в несколько раз больше, чем за всю жизнь на все остальные приманки до этого вместе взятые. То есть просто вот там сотни и сотни в этом году были пойманы окуней в правильных условиях, с правильной легкой снастью на вот такие вот приманки. Поэтому открытие прошлого года и продолжение, доработка вариаций ловли на тейлспиннер в этом году. Ловите, используйте приманочки подходящего веса, и все у вас будет хорошо, окуня будет просто дофига. Многие ловят щуку, многие ловят судака, многие ловят жереха, но у меня это окунь. Возможно, в следующих сезонах будет что-то другое. Кстати, друзья, пока мы здесь ищем бересту, я хотел вам рассказать еще про одну интересную тему. Это так называемая римская свеча. Я постоянно видел, как ребята-выживальщики делают их у себя на стоянках, готовят на них еду, хвалят их как офигенный костер. И вот сегодня, параллельно с тем, что мы ищем бересту, я пытаюсь найти, ну, материал, заготовку для этой свечи. И в следующий раз мы обязательно изготовим эту штуку и попытаемся на ней что-то приготовить. Потому что, ну, почему она работает и почему она такая офигенная, мне пока непонятно. Пока я сам не увижу, как это все хорошо, классно и так удобно горит, легко зажигается, я не поверю. Поэтому вот сейчас вот зайдем чуть-чуть поглубже, вон в тот вон бурелом. Ну и будем смотреть дерево, чтобы его спилить. Что интересно, в смешанном лесу
поиски бересты занимают гораздо больше времени, чем поиск той же смолы от сосны, либо от ели. Поэтому расковырять смолу и поджечь ее, сосновую смолу, элементарно. Вся надежда на то, что вы будете находиться в березовой роще. И это при условии того, что береста будет гореть. Итак, друзья, вот у нас есть исходный материал для свечи. Сосна лежит не на самой земле, нужного диаметра. Достаточно свеженькая, я так ее топором немножко рубанул, сухая. Значит, надо начать пилить. Диаметр сантиметров 15, поэтому пилить долго. С одной стороны перепилил, мокрый уже, как мышь. Фу, ребят, так жарко, что я уже походил босиком. Снял, видите, сапоги, достал из них вкладыши теплые и одел сапоги просто на босые ноги, ну, чтобы от снега совсем не было холодно. Ну, вообще, конечно, жара. Это мы рассуждаем по поводу зимних костюмов, по поводу там теплого термобелья и все остальное. Потому что мы с вами лодыри, те, кто что-то делают, те, кто активно проводит время, им жарко, поверьте мне. Фу, жара. Вот, друзья, получилось. На 3 части мы его уже дома распилим. И сделаем 3 вот эти вот свечи. 3 разных способа там показано. Посмотрим, какой из них самый выгодный. Ну и будем им пользоваться на природе, как, я надеюсь, как легкой плиткой, такими вот природными свечами. А тем временем, друзья, обнаружилась очень большая проблема. Я никак не могу найти бересту, точнее березу, которая бы отдавала бересту. Либо все сырое, либо все не отделяется, не ковыряется. Ну, во всяком случае, не так, как в роликах. Ну и, ребят, всю осень я ловил на воблеры. Поэтому, ну, разумеется, как о них не сказать. Если начинать с предыстории, то в этом году я, как человек увлеченный, решил увлечься 130-ми воблерами. Уже причины, их много, я не хочу рассказывать, это будет долго. Но смысл в том, что параллельно с моими друзьями, которые ловили на проверенные японские там, и не японские 80-е, 90-е, 100-е воблеры, я ловил на большие 130-ки. Вот они у меня занимают почти всю длину вот этой вот немаленькой коробки. 3 модели у меня самые проверенные, сейчас о них поподробнее расскажу. Но смысл в том, что именно 130-е. И что бы вы думали, друзья, рыбы стало больше. Мы в основном же волнуемся, что пускай даже обещания в рекламе нам не врут, и мы будем ловить более крупную рыбу, но нас приучили к тому, что более крупная приманка – это сокращение количества поклевок, да? И если на 80-й воблер мы ловили там 10 шнурков, да, вообще в неклевое время, то на большой мы можем вообще ничего не поймать. Шанс поймать более крупную рыбу увеличивается, но мелкая рыба отсекается. Я вам так скажу. Ни хрена она не отсекается. То есть, вот, грубо говоря, это какая-то копия рудры. Сейчас я подробнее о моделях расскажу. На нее клевали те же самые там 600-800 грамм шнурки, которые клевали у пацанов рядышком со мной на 80-й сквад, японский крутой, да. Но при этом шанс все-таки поймать более крупную рыбу на нее выше. По количеству эти воблеры даже выиграли. Я ничего не проиграл. Неоднократно на рыбалках было так, что я выиграл с разгромным счетом 2. То есть у меня было 10 поклевок за день, у пацанов по 1, по 2. Они уже даже матерились. Я вырезал эти моменты из видоса. Плюс, разумеется, эти приманки терпят более толстые шнуры, с которыми
Ну, смелее себя чувствуешь на водоеме, шнуры, которые дольше живут, спиннинги более мощные, более серьезные, с которыми проще работать в траве, в сложных условиях, более простые спиннинги. То есть, в общем, снасть менее такая требовательная, менее капризная. Они дальше летят. То есть, ну, плюсов гораздо больше, чем у маленьких воблерочков. Момент только в привычке ловить на маленькое. Итак, давайте по моделям. Итак, воблеры постоянным зрителям моего канала знакомы. Это 3 титана, на которые я в основном ловил. Первое — это Venom от Generic Craft. Бюджетная такая игрушка по мотивам рудры. Не буду говорить копия, потому что не знаю, насколько это копия. Просто она выполнена похожей на рудру. Это номер 1 в этом сезоне по количеству рыбы. Вторая — это Макора от Lucky John, 130-й суспендер. Второй воблер в этом сезоне. И третий — это гроза многих твичевых палок. Это Pointer от Lucky Craft, 128-й суспендер. Вот так как воблеры у меня распределены от 1 до 3, так как они ко мне в руки и попадали. То есть первым появился у меня Venom, я в него поверил после первой же рыбалки, ну может после второй, точно не помню. И я его пускал в дело практически везде. Он не глубоко идет, он подходил по глубине, и рыба на него клевала. Он у меня был таким индикатором, грубо говоря, наличия рыбы. Следующая появилась Макора, примерно где-то в конце лета. Соответственно, на нее удавалось ловить меньше, но тоже рыбы было поймано дофига. Я даже о ней отдельный ролик снимал. Назвал ее лучшим воблером, но вот сейчас люди спросят, почему этот же номер 1. Смысл какой? Я вот сейчас, в данное время, не очень понимаю приманки, которые тебе нужно как-то еще дорабатывать. Если раньше, вот мы спиннингисты старой школы к этому, в принципе, относились нормально, то есть воблеры шли там с плохой огрузкой, с плохими заводными кольцами, с плохими тройниками, то сейчас, вот, что Макора, что Pointer, такого не имеют. Ты достаешь приманку из коробки и идешь ловить, и все получается хорошо. Вот с дженериком китайским не так все хорошо, потому что, как минимум, заводные кольца мне не очень нравятся. Плюс я вынужден был проклеивать петли, потому что мне казалось, что все-таки может воблер потечь. Ну, может, я излишне волновался. И самое главное, у меня их 3. 2 из них, ну, такие близко к суспендеру, а это как раз суспендер, да. А 3, в нем прям чувствуется, что какой-то шарик не доложили, когда ты его трясешь. И 3 дженерик оказался плавающим, то есть даже с поводком он всплывает достаточно активно. Он у меня в рейтинге вроде и занимает 1 место, но если так по-честному, то Макора поймала чуть-чуть меньше него, но зато Макору ты просто достаешь из пачки и идешь рыбачить. Ничего в ней доделывать не надо. Ни петли проклеивать, ни заводные кольца менять. Дженерик поймал больше, но требует доработки. Ну и 3 воблер — это 128-й Pointer. Вот он зацепился. Гроза некоторых твичевых спиннингов. Некоторые начинающие, не очень опытные спиннингисты часто задавали вопрос по спиннингу, продерлит ли рудру. Так вот, по сравнению с 20-граммовой рудрой, Pointer, который по паспорту весит 28, по факту 25 или 26, он сопротивляется гораздо сильнее, гораздо сильнее. Если ваша удочка может его продернуть, значит, она рудру продернет точно. Но не в этом дело. В чем прикол этого воблера и вот этих вот 3, я уже неоднократно говорил, повторюсь. Они, как я называю, минимально инерционны. В этом году у нас была очень мутная вода. Отсюда, кстати, и цвет воблеров. В основном-то я люблю более такие сдержанные цвета, более натуральные. Но пришлось ловить на такие. Так вот, что в мутной воде, что с пассивной рыбой, что в холодной воде. Рыба не очень любит, когда воблер после рывка по инерции проходит далеко. В холодной воде ей просто неохота за ним двигаться. В мутной воде она просто теряет его из виду. Поэтому мне нравится, чтобы воблер после рывка
просто поворачивался и немножечко совсем проходил. Отсюда и проводка может быть без длинных пауз, то есть щелк-щелк, щелк-щелк. И воблер двигается, но практически на одном месте. И при этом, еще раз говорю, нас не сильно утомляют вот эти паузы, в отличие от того же болизонга какого-нибудь, который на 2 рывках проскочил метр, и потом, чтобы рыба его там пассивно догнала, если она захочет догонять, нужно делать долгую паузу. Что рудроподобные варианты типа вот этого Generic Craft Venom, что Макора, что Pointer, они как раз таки двигаются практически на месте. Я как-то показывал, что вот щелк-щелк, щелк-щелк, ты не утомляешься, ты достаточно активно, постоянно что-то делаешь, динамично, интересная рыбалка, но при этом воблер так вот на одном месте двигается. Ну, рыбы в этом году было поймано огромное количество. Еще раз повторяю, и небольшой, и средний, и самое главное, по количеству я не то чтобы не проиграл, я выиграл. Поэтому, друзья, я всем советую вот такие вот большие воблеры. Веном шикарный от Дженерика, Макора 130 шикарная от Лаки Джона, суспендер, именно суспендер, и Pointer. Чудо. Вот 3 приманки, которые я с собой беру, и, в принципе, я в большинстве случаев закрыт. Главное, чтобы удочка для них подходила по жесткости и по мощности. И все. Больше никаких претензий. Я уже столько хожу по лесу, ищу эту бересту обещанную, которую я бы смог сорвать не топором, а там каким-то маленьким ножиком и всем остальным, что если бы было реальное выживание, то у меня были бы как минимум мокрые ноги в обычной обуви. Я бы уже хотел есть, пить. Есть снег, как воду нельзя особенно. Кушать тоже не у всех есть. Поэтому как бы надо изучать альтернативные варианты, потому что, может быть, я что-то не знаю наверняка, но с берестой пока сложно. Хотя березы везде, но как-то они не так, как в видео, хотят делиться своей вот этой сухой кожей. О, вот такие куски. Так, друзья, дадим шанс бересте. Что-то я ее собирая уже почувствовал, что эта тема, так скажем, не везде катит. Она не самая сухая, эта самая береста. Достаточно грубая. Я не пробовал разводить костер с помощью огнива. Я вот себе куплю огниво. Это давняя мечта. Почему-то как-то мы ее не реализовывали. Друзья, у меня зажигалка. Как это было бы с огнивом, я не знаю. Давайте попробуем так хотя бы. Ребята! Короче, я беру свои слова обратно. Это просто офигенная тема. Смола, наверное, в ней. Или что это? Ребят, это просто супер. С одного вообще касания. Главное, вы ее на такие совсем тоненькие струечки ногтями расковыряйте. Все, я еле-еле поднес. Это даже лучше, чем спичка. Обалдеть. Вот сейчас, ребята, я прямо вот обалдеваю. Все, что хочешь от нее зажигай. Мокрые куски, не мокрые там. Подкидывай. Все. Костер готов. Друзья, вот сейчас меня немножко коснулось вот это вот ощущение того, когда ты бродишь по лесу, ты не знаешь, что тебе делать, не знаешь, куда тебе идти. Ладно, там где-то ночевать, хотя бы отогреться. И вот
когда ты распалил костер, это просто сказка. Когда он распалился, реально вот по одному касанию, это просто кайф, ребята. Я сяду сейчас в машину, сниму куртку, заведу ее, включу отопление и поеду в теплый дом, в теплую квартиру. Но для тех, кто по каким-то причинам замерз, не может согреться, для них это может быть спасением. Поэтому береста, друзья, офигенная тема. Видели, ее легко собрать. Она вот там, где она отслаивается от дерева, собрали буквально пальцами. Никаких ножей, топоров сильно не нужно. Ну, ножом проще подковыривать, наверное. И зажигайте. Чудо, ребята, я просто счастлив. На самом деле я счастлив. Если так же классно получится с этими свечами, но это уже в следующий раз. Свечами для изготовления, грубо говоря, горелки для жарки на сковороде, для варки чего-то, для кипячения. Ну, будет вообще супер. Смотрите в следующих сериях. Буду что-то такое практиковать. Но сейчас береста просто супер кайф. Супер. Поэтому, друзья, кому нравится такой формат, подписывайтесь, смотрите. Я буду почаще стараться такое снимать. Ну и, друзья, напоследок, для тех, кто решил досмотреть видео до конца, самый, наверное, важный момент, который я для себя отметил для осени, весны и, разумеется, для зимнего спиннинга. Это вам от меня бонус. Какой момент? Вот все спрашивают по костюму, там, как он дышит, все остальные моменты, как он отводит воду. Но вопрос-то не по костюму. Вопрос в другом. Если вы ходите, как бы ваш костюм не дышал, если у вас за спиной рюкзак, то под ним не дышит ни хрена. Спина мокрая, потом, соответственно, она остывает, и вы ее студите. Так вот, чаще всего, если вы нашли хорошее место, вам хочется рюкзак этот снять. В прошлом году, когда мы снимали обзор, я рюкзак снимал, он был мокрый. Ну и все, беда. Домой уже едешь, все важные моменты у тебя в карманах, либо еще где-то. Ну, короче, проблема. Я для себя нашел в этом году, ну, точнее, с прошлого года у меня есть вот такую штуку. Ну, фаворит, но не реклама. Фаворит ушел с нашего рынка. Самое главное, ПВХ, даже не рюкзак, это такой мешок с лямками. Сделан из того же материала, из которого сделана, ну, лодка. Просто труба, там нету никаких отделений, это просто труба с дном, да. Он герметично вот так вот закручивается, застегивается сверху. Все. Самое главное, ты можешь его ставить в слякоть, ты можешь его ставить в снег. Вот сейчас, пока я снимал, я на нем сидел. И пятая точка сухая. Второй момент, немаловажный, да, это тот же вопрос по костюмам. Как костюм держит дождь, как долго ты можешь стоять под дождем. Никто не задает вопрос, как уберечь вещи? То есть под костюм рюкзак не наденешь, под куртку. То есть ты будешь сухой, а вещи у тебя в рюкзаке с собой, как катушка, все дела. Если только по дороге на рыбалке попал в дождь, то труба. С вот этой штукой вам ничего не страшно. То есть, еще раз говорю, в дождь летом это тоже штука офигенная, просто офигенная. И вот третий момент, я сегодня только о нем подумал. Вот вы зимний рыболов, ловите окуня, у вас даже не ящик, вы просто с буром и с удочками ходите. Вы провалились под лед, вот он у нас достаточно тонкий, да, вот, слышите? Но многие уже лазят по нему. Провалились под лед, эта штука полностью герметична, если она закрытая. И в Европе люди на хлыстовики их прямо и используют. Именно как вот эти спасательные такие мешки. То есть, если тебя понесло по реке, то, ну, что-то у тебя плавучее есть. Поэтому я еще раз говорю, вот эта штука, это просто шикарная вещь. Поищите у фирм, которые делают лодки, там, какие-то каяки, байдарки из ПВХ. Наверняка они делают что-то такое. Просто вот это, наверное, самая гениальная и самая актуальная вещь, которая вот нам с вами реально нужна и которой у нас с вами не хватает. Потому что тряпичный рюкзак туристический нам, рыбакам, не очень подходит. Друзья, вот такое видео получилось. Я надеюсь, вы провели время со мной с кайфом, поговорили про приманки, посмотрели, как горит
береста, как зажигать костер. На самом деле я у меня даже нет слов. И погода сегодня замечательная, и про приманки давно хотел рассказать, а от бересты я вообще просто кайфую. Такая детская мечта. Как вы поняли, скоро у нас будут вот эти вот свечи, как такая эко-плитка. Мы уже начали заниматься этим вопросом. Ну и будут какие-то моменты по природе, по выживанию, по ночевкам в лесу. Я не думаю, что зимним, но кто знает, кто знает. В общем, подписывайтесь, кому понравилось. Там, бейте в колокольчик. Распространяйте это видео у себя в соцсетях. Ну, будем кайфовать каждое воскресенье с утреца. Будьте готовы. А на этом, друзья, всем пока.